На 133-му виборчому окрузі зафіксовано випадки, коли деякі особи намагалися проголосувати за одним паспортом громадянина України. Таке сталося на 143-й виборчій дільниці. Порушення виборчого процесу стало результатом змови двох жінок, одна з яких намагалася створити конфлікт штучно. У день виборів вона навіть здалегідь прийшла до виборчої дільниці, аби влаштувати виставу. Прийшла одна жінка, дуже схожа на неї. проголосовала. Скорее всего, она вышла с этим же паспортом и зашла уже это, она уже шла целенаправленно, настроена, что у ее уже там кто-то за нее расписался. Это как бы где-то там с улицы что-то там уже решили, но не здесь. Потребно враховувати людський фактор стосовно членов комиссии, Люди втомлюються в по навтовпу виборців, коментує ситуацию голова 143-ї виборчої дільниці. А отже, ідентифікувати схожих людей дуже важко. Это... Э... Попытка сорвать процесс выборов, то есть это делается элементарно, это два минимум очень похожих, максимум это родственники, максимально похожие друг на друга. И для члена комиссии, который видит очень много человек в один день, вы прекрасно понимаете, что цвет волос, и форму глаз, он все смотрит, но мы все люди. И если это будет сестра-близнец, но ну мы совершенно не в состоянии их различить.